Всем привет! И сегодня я играю в Майнкрафт. Да-да, и сегодня я пойду проверять почту. Ой. Вот, я тут с тех пор сделала почту, но сейчас. Вот, у меня вот тут такой сундук, почта написана, внутри у нас тут 2 записки. Это круто. Так, новости. И кто? Кому? Килу. За 660. Вы издеваетесь? Он узнал мое новое имя? Да, люди, вы, наверное, знаете уже. Я поменял себе имя на Killplay. Ладно, новости. Экстренная новость. В Майнкрафт лесу. Что в Майнкрафт лесу? Короче. Не знаю, что в Майнкрафт лесу, но что-то опасное. Ладно. Ха-ха-ха, сиреноголовик уничтожит тебя, Килл. Это типа в лесу сиреноголовый. Так, ладно, стоп. Цифра 4. Так, оставлю лучше. Я собираю вот эти книжки, кто знает. Так. Хорошо, я буду собираться. Встретимся уже вот там в лесу. Так, ну что ж, вот посмотрите, мы в лесу, я построила себе палатку и буду ночевать. Вот, смотрите, тут туман поднялся, лучше я лягу спать. Люди, я сейчас вижу. Смотрите. О, нет. Ой, какой мощный. Я не успеваю даже. Ой. О, это сиреноголовый в Майнкрафте. Вы посмотрите. Он рушит мою палатку, только не может ее что-то сломать. Сейчас. Надо скриншот сделать. Смотри. Все, сделал. Так, что делать? Гляньте. Во, я вот тут умер. Мне даже броня не помогла. Сколько он силен. Так, срочно беру тотем. Штаны хватает. Так, нет. Вот. Так, хорошо. Снеги хоть и не наносят урона. О, что наносит? Да, наносит. Так, где тут моя арбалет? Что в рукопашку с ним, я как понимаю, никак. Кажется, он унес мой арбалет или вообще, в общем, сломал. Вот сюда. Блин, что он делает? Какой том? Ой-ой-ой. Гляньте, он упал в воду. Так, у меня есть шанс куда-нибудь убежать. Я рядом с ним. Оп, оп. Так, сюда спрячемся. Стоп, что это? Подожди. Что это? Так, что такое? Ой. Это было откуда сиреноголовый. Так.
посмотреть. Вау, топ. Генерация. Вау. Это что? Скорость. Угу. Дыхание под водой. Угу. Ты. Что, выбегаю? Сиреноголовый. Иди сюда. Ой. Я даже могу дышать под водой, кажется. Попался в ловушку, это мой шанс. Вижу. Блин. Он ударил по земле. Так, давай. Где же ты? Забыть хотя бы меч. Так, во, мощный. Так. Хоба. Так, держи. Ай-яй-яй. Меня отбросил. Повезло, что у меня это... Так, регенерация. Посмотрите, насколько он мощный. Если я был без брони. Ой-ой. Блин, как его уничтожать? Что себе он мощный? Я думал, что хотя бы броня меня будет спасать, а... Ау. Сиреноголовый ничего не останавливает. Мне кажется, его даже обсидиан не остановит. Это бедрок. Я не могу. Ай! Как это сделать? Так, хорошо. Пробиваю быстро. Блин, где мой арбалет, кстати? Блин, я даже не могу подобраться к одному из мечей. Еще скоро еще туман поднимется. Так, мне где-нибудь броню достать. Так, хорошо. И я... Блин, достать его не могу. Хорошо. Увидимся, когда я все соберу. Так, ну что ж, люди. Сейчас я быстро подбираюсь к нему со спины. Ой, нет, со спины не получится. Как он мне на расстоянии? Блин, где мой арбалет все-таки? А что ж, ну вот. Я еле как собрал вещи и решил обстреливать. Стоп, на него не действует это. Да блин, как он так уворачивается? Да. Ау! Никак не могу понять, как это он так на расстоянии бьет. Самое главное сейчас тут арбалет найти. Арбалет. Так. Он выбрался. Так, нет. Так, где у нас дышание? Я могу дышать. Так, что мне делать? Давай, копайся. Ой, нет, он меня достал.
встает. Он мощный. Вы видите? Он полез. Ну все, люди. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. Мне кажется, мне лучше надо убегать. Или же нет, я лучше не буду убивать. Покажем ему, что мы крутые, да, люди? Пусть он там орёт что-то. Мы не отступим. Мы сейчас ему покажем, что бывает с теми, кто нападает на Килла. Так, хотя я переборщил. Ладно, ставьте лайки, подписывайтесь, нажимайте на колокольчик. Всем пока-пока. Ну как фото, думаю, понравится всем.